Молитесь, матери, о взрослых сыновьях. Молитесь истово, в слезах, самозабвенно. Бог вездесущ услышит вас в любых краях и даст защиту вашим детям непременно. Помилуй, Господи, сыночков и спаси. Благослови их каждый шаг, очисти мысли и прегрешения невольные прости. Храни их, Господи, на перекрестках жизни. Нет ничего сильней молитвы матерей, и нет любви нужней и благостней на свете. Храни же, Господи, всех взрослых сыновей. Молитесь, матери, за них на всей планете.